Хмельной Виктор устало открыл дверь в подъезд и, выругавшись, вошел. Вновь кто-то поломал доводчик. Так и будет, пока не поставят домофон. Не торопясь, он поднялся на второй этаж и, повернув направо, ускорил шаг. Ему хотелось поскорее оказаться дома. Сегодня после работы, по обыкновению, он заглянул в бар на пару кружек пива. Его квартира находилась почти в самом конце длинного коридора бывшего общежития. Планировка, мягко говоря, была немного странной, нетипичной. Имея всего 3 этажа, кирпичное здание располагало в себе 120 квартир, при этом обладая всего одним входом. Этакий архитектурный червяк, нарушающий правила пожарной безопасности. Но волею судьбы юноше приходилось жить тут. Оказавшись на социальном дне, он кое-как выплыл на поверхность. Остановившись напротив своей двери, Виктор вынул ключ, но, вставив его в замочную скважину, замер. До его слуха донесся еле слышимый скрип. «Задолбал этот колясочник», – буркнул себе под нос парень и тут же взглянул на наручные часы. 23:36. Уже почти ночь. Какого ляда этот инвалид скрипит в такое время? Его уже вечером то не увидишь, если только тот ездил за продуктами и, как обычно, не смог попасть домой. Эта его привычка бесила больше всего. Олег, или как его называли во дворе, Шумахер, остановился возле подъезда и молча ждал предложения о помощи. А живет он, как назло, на 3-м этаже. А так как большинство не торопилось помогать этому убогому, он так мог просидеть несколько часов, портя вид и нервируя жильцов. Домой попасть ему раньше помогала мать, но буквально месяц назад она умерла от инсульта. И теперь Олег завел привычку сидеть возле подъезда и ждать помощи. Также приобрел еще одну манеру – пить. Раньше за ним этого не замечали. Но хуже всего, что пьяный Шумахер не контролировал жизненные потребности и мог, не замечая этого, обмочиться. Таскать по этажам обоссанного инвалида желающих находилось мало. Судьбу Олега нельзя назвать завидной. Родившись инвалидом, воспитывался матерью-одиночкой. Отец погиб во времена Первой Чеченской еще до его появления на свет. В школе мальчика гнобили с 1 класса, да и само учебное заведение не обладало ни пандусом, ни какими-то иными конструкциями для инвалидов. Такой ребенок был не нужен. Не доучившись и 1 года, Олега перевели на домашнее образование, да и там оказалось не намного легче. Ребята во дворе дразнили его и дали оскорбительное прозвище – Шумахер. Одним из них и был Виктор. Так мальчик-инвалид вырос в худощавого и угрюмого брюнета, озлобленный на свою судьбу и общество. Услышав повторный скрип, Виктор, обернувшись на звук, брезгливо и громко бросил: «Никчемное животное!» и зашел домой. Утром Виктор проснулся с легкого бодуна. Нужно было спешить на завод. Быстро одевшись, чуть ли не пулей, выскочил из дома, но возле подъезда удивленно остановился и закурил. Возле входа стояла крышка гроба. Тут же к нему подошел Валера по прозвищу Лёрик и, поздоровавшись, вопросил: «Слыхал новость? Шумахер повесился». И тоже закурил. «В смысле?» – изумился Виктор. «Я его вчера слышал. Он какого-то ляда ночью на своей коляске катался по 3-му этажу». «Какой катался? Его с петли сняли как 2 дня назад». «Лёрик, да я тебе говорю, я вчера слышал скрип коляски». «Ну, может, кто-нибудь ее взял и тупо угорает», – предположил Валерий. Недолго подумав, Виктор, соглашаясь, кивнул. Другого варианта быть не может. Возвращаясь поздно и, как обычно, через бар, парень позабыл о смерти Олега. Войдя домой, включил телевизор и вынул из холодильника бутылочку пива. Но как только он ее откупорил,
и приложился к горлышку губами. Послышался режущий слух скрип, будто инвалидная коляска проехала за его дверью. Сказав «сейчас эти дебилы доиграются», Виктор резко поднялся и, открыв дверь, выглянул в коридор. Но ничего не увидел. Но скрип не прекратился. Он усиливался. Звук шел откуда-то из полумрака длинного коридора. Виктор хотел было крикнуть что-нибудь грозное, но вмиг онемел. Пустая инвалидная коляска, выехав со стороны общего балкона по направлению к подъезду, резко повернула направо и, скрипя, покатилась в темноту, в противоположное крыло дома. Прах холодным комком возник в горле и провалился в желудок, оставляя после себя мурашки. Хмель как рукой сняло. Напуганный Виктор захлопнул дверь и, закрывшись на оба замка, выключил везде свет. Нужно лечь спать, а главное бросить пить. Лежа в кровати, он закутался в одеяло с головой, но как только уснул, его разбудил телефонный звонок. На дисплее высветилась Валя, сестра Лёрика. Юноша поднял трубку. На той стороне истерично и взахлёб плакала девушка. Из всего сумбура, который она говорила, Виктор понял лишь одно, что Валеру нашли задушенным возле подъезда буквально полчаса назад. Но самое странное, перед тем, как его убить, ему переломали ноги. Не в силах что-нибудь ответить, Виктор бесцеремонно положил трубку. Пребывая в шоке, он вновь закутался в одеяло и постарался уснуть. Объятия Морфея приняли его только ближе к утру. Его мучили кошмары. Он убегал по длинному коридору их дома от скрипящей коляски. Она гналась за ним и намеревалась задавить, сбить с ног и переехать горло. А коридор не кончался. Он растягивался, а ноги тонули в бетоне. Каждый шаг давался с трудом, и коляска становилась все ближе. И, наконец, она догнала его. Сильный удар, и юноша упал. Тяжелые колеса наехали ему на горло, и он почувствовал, как трещит его гортань. Проснулся он от собственного крика. Подорвавшись с кровати, Виктор взглянул на телефон. 11:36 и 7 пропущенных звонков от мастера. Выдохнув, он перезвонил Михаилу Ивановичу. Разнос был диким. Мастер не стеснялся на выражения. Вспомнил все косяки, которых было немало. «Витенька, если тебя завтра не будет на работе, можешь сразу приходить за трудовой. Тебя турнут по 33-й. Торчок тупорогий!» Кричал в трубку мастер, а затем, перейдя на пару минут на русский, матерный, резко оборвал связь. Положив телефон на кровать, юноша обреченно сглотнул слюну. На заводе он считался ленивым и крайне недалеким работником. Сынок богатых родителей, он особо ничего в жизни не умел, поэтому и работал обыкновенным слесарем. И то, на это место его устроил отец, уставший от сына. После того, как Виктор, избалованный и ничем не ограниченный мажор, пристрастился к наркотикам, родители отказались от него. Последней каплей было то, когда он по приколу отобрал у незнакомой девушки золотую цепочку. С потерпевшей удалось договориться. После этого была клиника, устройство на завод и переезд из двухэтажного коттеджа в небольшую квартиру в бывшей общаге, которую родители сдавали каким-то мигрантам. Так из богатенького сыночка Виктор стал никчемным слесарем, над которым смеялся весь завод. Завтра нужно точно появиться на работе, иного выхода нет, а иначе он потеряет единственный способ заработка. Весь день Виктор был на нервах. Он неоднократно вздрагивал от любого шороха или звука, похожего на скрип. А когда подул ветер и сильнее приоткрыл форточку, то парень вскрикнул и выронил из рук кружку с горячим чаем. Решив успокоить нервы и махнув рукой на возможный завтрашний перегар, Виктор, поспешно одевшись, направился в магазин за пивом.
Вскоре он вернулся с 3 полторашками и большой пачкой чипсов. После первого же стакана ему стало спокойно и легко. Он включил телевизор и, оставив выбор на спортивном канале, стал методично и не спеша успокаивать нервы. В хмелю юноша уже почти не вспоминал об инвалидной коляске и Шумахере. Все это было где-то там, за дверью, а дом – его крепость. И тут спокойно. Но ближе к 12 ночи он усомнился в этом. Наблюдая повтор матчей каких-то английских клубов, он услышал уже знакомый скрип. Он убрал звук и, крадясь, подойдя к двери, приложил к ней ухо. Скрип несмазанных колес теперь слышался в их крыле, и он нарастал. Не выдержав напряжения, Виктор отпрянул от двери и сел на пол. А скрип только усиливался, и вскоре он достиг пика. Монотонный, будто издевательский, он сравнялся с дверью, а затем начал отдаляться. В эти секунды юноша, зажмурившись, закрывал ладонями уши, а его сердце тактом пульса долбило виски. Скрип постепенно стихал и вскоре вовсе исчез. Виктор ленно встал и терзаемым интересом взглянул в глазок. Благо тот имел хороший обзор. Видно все, от пола и до потолка. Но ничего, только обшарпанная дверь алкашей напротив. И когда напуганный юноша хотел уже отойти от глазка, его зрачки расширились от ужаса, а спустя секунду он как подкошенный упал на пол и, оперевшись на косяк, закрыл рот руками, чтобы не закричать. Старая инвалидная коляска, не издав ни звука, прокатилась, будто по воздуху, справа налево. Скрипа не было, все происходило в абсолютной тишине, в безмолвной, мертвой тишине. И только такт напуганного сердца нарушал ее. Но только Виктор хотел встать, как в дверь изо всех сил ударили. А затем еще раз, и скрип, адский скрип разрезал ночь и полумрак коридора. Коляска била колесами в металл двери. Кто-то или что-то хотел попасть в квартиру. Виктор испуганно завопил, вскочил с места и, матерясь, рванул в дальнюю комнату, в спальню. Он упал на кровать и, словно маленький ребенок, закрыл голову подушкой, стараясь хоть как-то приглушить пугающие звуки. Вскоре удары прекратились, и послышался стихающий скулёж коляски удавленника. В эту ночь Виктор еле уснул. Встав поутру хмурым и не выспавшимся, он, не горя желанием, отправился на ненавистную работу. Там получил последнее предупреждение от мастера и стал объектом для подколом на весь оставшийся день со стороны коллег. Тем более, его несвежее дыхание обладало стойким и ярко выраженным перегаром. Михаил Иванович, не стесняясь в выражениях, предложил ему закодироваться, а если он еще раз появится в таком состоянии, то он сам его закодирует. Виктор пообещал, что такого больше не повторится. Благо сегодня пятница, и можно вечером хорошо расслабиться. Его не тянуло домой. Весь день его терзало странное чувство, и он не знал, куда от него деваться. Будто что-то должно произойти. Может ему сбежать? А куда? Да и на какие шиши? Хотя он может вполне пожить несколько дней в гостинице, а потом постарается помириться с родителями. Сделает все, лишь бы больше не ночевать в этой квартире, в доме, где по ночам катается коляска удавленника, над которым он когда-то издевался. Но перед гостиницей нужно в бар, расслабить нервы. В питейном заведении он действительно расслабился. Алкоголь одурманил его разум, и Виктор стал рассуждать по-другому. После 6-го шота водки юноша осмелел. Пьяный, он старался рассуждать логично. Да что ему эта коляска сделает? На ногу наедет? Постарается сбить?
Да это просто кусок металла и пластмассы с драным пуфиком. Пнул раз и всего делов. Да и что он вообще испугался? Теперь самому смешно. Сегодня едет домой. Никаких гостиниц. Уже порядочно пьяный, он демонстративно поднял рюмку вверх и перед тем, как выпить, еле слышно произнес: «Как был он лохом при жизни, таким и остался». Приехав поздно на такси, Виктор еле стоял на ногах. Опираясь на перила, качаясь, он поднимался на свой этаж, полный алкоголической храбрости и безрассудства. На лестничной площадке между первым и вторым ярусами он остановился и прислушался. Тишина, скрипа не слышно. Шатаясь, продолжил путь. Когда повернул в свое крыло, немножко затормозил ход. Возле последних квартир, включая его, не горел свет. Но выдохнув, пошел наоборот быстрее, стараясь показать свою смелость. В первую очередь самому себе. Свет, треща, заморгал и осветил то, что поджидало его в конце крыла. Напротив квартиры Виктора недвижимо стояла инвалидная коляска. Юноша замер. Но инфернальный объект не подавал никаких признаков мистической жизни. Парень сделал один шаг, затем второй, а после, ухмыльнувшись, не спеша пошагал в сторону коляски. Наверное, это все-таки над ним кто-нибудь угорает. Прицепили как-нибудь коляску и тянули за леску, или еще как-нибудь. И тут тишину бывшей общаги разрезал протяжный скрип. Несмазанные давно колеса медленно двинулись навстречу юноше. И тут вся напыщенная, придуманная им храбрость, подогретая алкоголем, вмиг испарилась. Он гулко завопил и, развернувшись, побежал прочь. Коляска, скрипом режа слух, набирала скорость. Виктор бежал по лестнице, перепрыгивая через пару ступеней за раз. Инвалидку кидала из стороны в сторону, когда она гналась за ним по подъезду. Помимо скрипа и испуганного крика, в адскую какофонию добавилось приближение металла. И уже на выходе она настигла его. Удар колес в спину сбил Виктора на бетонный пол. И тут же коляска, подпрыгнув на месте, несколько раз приземлилась на его ноги. Вес дьявольского объекта будто вырос многократно. Послышался хруст костей. В 4 прыжка коляска раздробила ему голени. Виктор завопил от боли, но вскоре просто хрипел от увиденного ужаса. Из темноты под лестничной площадки на руках выползал Олег. Фиолетовый язык вывален, глаза выпучены и вышли из орбит, а на красной шее болталась петля. От покойника несло алкоголем, гнилью и мочой. Виктор мог лишь испуганно скулить. Удавленник подполз к своей жертве и, забравшись ему на грудь, изо всех сил сдавил холодными руками горло. В глазах моментально потемнело. Юноша постарался сопротивляться, но стальную хватку отбить не удалось. С глухим хрустом треснула гортань. Переломанные кости забило в судорогах. Последнее, что парень услышал перед смертью, хриплый голос. «Никчемное животное». На утро Виктора обнаружили задушенным возле подъезда со стойкой вонью перегара и в луже собственной мочи.